Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, на канале Guard.ua. Так, я тут вижу есть дух пятерка, и я вижу есть аппарат. В принципе, есть два билда, на которых я хочу поиграть. Во-первых, это либо же полностью через шаманов сыграть. Хотя, на самом деле, я недавно записывал шаманов, поэтому... Можно поиграть будет на богах плюс орках, через духа пятерочку и через орка шамана. Плюс тут есть, кстати, аптечка священника. Короче, тут много чего интересного можно будет попробовать реализовать. Но на самом деле я хочу попробовать идеальную комбинацию. Это дух пятерка плюс орк шаман пятерка. И я думаю, это будет полный разрыв тоталити этого лобби. Ну, если меня, конечно, не законтрят. А законтрить меня могут на самом деле довольно-таки элементарно. Но ладно, об этом мы чуть попозже поговорим. Я думаю, если у меня получится реализовать, соответственно, мы в конце об этом поговорим. Если же не получится... А судя по тому, что мне два гоблина-убийцы так со старта приходят, то, скорее всего, у меня все получится. Тьфу-тьфу-тьфу. Чтоб не сглазить. И, ребят, кто вдруг не в курсе, то сегодня в 6 часов вечера по киевскому времени я буду делать стрим. Будет стрим лобби. Вот. И знаете что? У меня есть такое вот предложение, но я на самом деле вопросники сделаю. В Телеграме сделаю опрос, короче, вопросники Телеграма хотел сказать. Короче, в Телеграме сделаю опрос. Может чисто полахать в лобби и всем поиграть на инсектоидах, абсолютно каждому поиграть на инсектоидах, и посмотреть, чья же сила рандома будет намного сильнее, чем у кого-либо другого. Правильно? Правильно. Можно, в принципе, реально это попробовать. Не знаю, а ну-ка напишите в комментариях, что вы думаете на этот счет. Я, так сказать, от комментариев сначала оттолкнусь. И, ребят, перед тем, как мы сейчас полноценно погрузимся в каточку, давайте что? Давайте без давайте, конечно, но... 50 лайков под этим роликом, я реализую билд эльфов. Билд эльфов, ну, просто чисто эльфы. Через волшебников, либо же просто билд эльфов, прямые эльфы. Ну, короче, я думаю, вы поняли. Короче, если хотите, чтобы увидеть билд эльфов, то вы знаете, что делать. Под этим роликом должно собраться 50 лайков. Спасибо за сердце инсектоидов. Я понял, что это намек. Я понял прекрасно, что это намек. Ну, не кричи, я все понял. Я все понял, поэтому не кричи. Не надо орать, не надо, я понял. Инсектоиды, ну... Нет. Я не примкну к этой темной стороне, по крайней мере, не сегодня. В следующий раз. В следующий раз примкну к этой темной стороне. Но не сегодня. Не сегодня, дорогой мой. Не сегодня. Так, Тиник Дух Звезд. Ну, по-моему, меня такое сейчас устроит. Тендерленда. Да. Короче, ребята, в чем плюс вот духа пятерочки плюс орка шамана? Вообще, это чуть ли не идеальный стак, потому что орк шаман имеет огромную область своего сайленса, а соответственно огромная область сайленса это триггер для духа пятерки. И вот вместе они в коллаборации делают обалденный баф друг друга, потому что, смотрите, первое. Сейчас, секундочку. Может выйти в 10 монет. Может выйти в 10 монет. Тут, в принципе, можно двух гоблинов продать и ЦМ-ку и выйти в 10 монет. Либо же, если я выиграю раунд, то мы можем продать ЦМ-ку плюс орк, ну, плюс акса. И оставить себе гоблина-убийцу. Мало ли он мне придет в 2 звезды. Это, соответственно, 3 монетки плюсом будет, если он, соответственно, кого-то убьет. Сложный выбор. Сложный выбор. Кстати, у кого-то перчатка. Ага, понял. Парень, ты красиво играешь. Сразу видно, ты шаришь в этой теме. Ты шаришь в этой теме. По-любому. В гиду закинуть маску берсерка, чтобы он не смог кастовать. Красавчик. Короче, продал ЦМ-ку и Акса, потому что, ну, зачем оно мне? Вот это я, кстати, кабанов насумонил. 2 мана не хватило, чтобы присумонить еще одного кабанчика. Жалко. Оу май. А что это за подгоны такие начинаются? Я сейчас не понял. Я вот сейчас не понял, что это за подгоны такие? Кому мне это кольцо запихнуть? Там тоже, кстати, сильный стол уже у молодого на 6-м раунде. Ну, 3 человека стоит бафа. Короче. Прикиньте, у меня из головы вылетело то, что я говорил до этого. Я так погрузился в раздумья. Кстати, я могу предмет переделать.
Ладно, ману плюс 50 возьму, чтобы намного чаще кастить и, соответственно, быстрее мана накапливалась, чтобы я смог кабанчиков сумонить. Вот. Короче, забыл, что перед этим говорил, прикиньте. Ну, сейчас вспомню, то повторю. Вот. Они идеально друг друга дополняют. Дополняют в том, что, смотрите, дух пятерка, он нанесет нюк огромный. Боже, как мне хорошо идет. Тфу-тфу-тфу. Дай бог, чтоб не сглазить. Реально, дай бог, чтоб не сглазить. Можно, кстати, баф воинов поставить. Чисто будет у меня такая вот омега-стенка. Короче, они друг друга дополняют. Орк-шаман с хорошими предметами, соответственно, делает огромную область сайленса, триггерит на это все духа пятерку. Из тех, кто будет заходить в этот сайленс, то тоже, ну, кто не находился под сайленсом, то, соответственно, тоже будут триггериться от духа пятерки. Соответственно, это будет наноситься огромнейший нюк. А огромнейший нюк, ну, там, серьезно, там такие нормальные такие цифры будут. Там, ну, короче, если получится, вы сами все увидите. Но я считаю, это одна из сильнейших комбинаций, которую только можно сделать. Во-первых, Silence, ну, не вменяя его размера. Во-вторых, нюк от духа пятерки. А если керить еще и орка-шамана, то можно сделать огромное количество урона. Что для этого нужно для орка-шамана? Драконий рог, посох третьего тира, аганим. Ну, в принципе, все. Вот, 3 предмета, которые вот в действительности необходимы. А все остальные предметы это такое. Я, кстати, наверное, Фурионов 2 звезды сейчас возьму, потому что это будет плюс спам. Плюс спам. Ну, все-таки, как-никак, вот, ну, вот реально, это будет спамчик 2 пеньков, а это, соответственно, время, это плюс юнит, плюс спамчик, плюс урон какой-никакой. Ну, я, наверное, все-таки возьму себе Фурионов 2 звезды. Не знаю, хочется... Хочется и колется. Вот хочется и колется. Ладно, едой пожертвую, короче. Возьму себе Фурионов 2 звезды. Я просто не совсем, еще не... Фу, что такое? Короче, не совсем до конца уверен в том, что я хочу Фурионов 2 звезды. Может мне просто выйти в инкампа? Оу май. Ну, я думаю, все-таки... Не, я выйду в деньги, короче. Короче, выйду в деньги. У меня сейчас 29 монет. На следующем раунде у меня будет 30 монет. А это, соответственно... Ну, если, конечно, выиграю. А я думаю, выиграю. А если не выиграю, я продам инчу. Кстати, а что там по гоблину-убийце? У меня сегодня будет гоблин-убийца? У меня, если что, огромнейший шанс на фигуру первого тира. Что-то как-то гоблином-убийцей не пахнет. Кто-то должен мне сейчас написать в комментарии. А чем ты недоволен? Я сейчас не понял. У тебя, во-первых, есть Фурион в 2 звезды. У тебя есть Орк-охотник в 2 звезды. И ты еще смеешь жаловаться на то, что у тебя какой-то стол не такой? Да как ты смеешь? И тут такой плевок в лицо. Фу. Кстати, плюс это монет. Я хочу, кстати, хаотичный договор. Я хочу на 10-м раунде хаотичный договор. Во-первых, это плюс предмет 3-го тира. Это первое. Второе. Это плюс куча бабла. Ну как, ну, короче, нормальное количество так бабла. Много инкама будет. Я, кстати, посмотрите сейчас, как идеально сделал. У меня 96 хп, 5 винстрик, более-менее сильный стол. И, соответственно, 40 монет. 40 монет. Я сейчас в 4 фигуры спокойно заточу мобов. Вообще на одном дыхании. Во-первых, у меня куча спама. Во-первых, это пеньки. 2 раза закастятся пеньки. Это будет вообще сверх. И плюс орк-охотник должен, ну, как минимум, парочку кабанчиков допризвать. И, кстати, вдруг кто не знает, то кабанчики первого уровня бьют дальней атакой и бьют физическим уроном. Кабанчики второго уровня бьют магическим уроном и тоже дальней атакой. А вот кабанчики третьего уровня дают агр в радиусе одной клетки, на сколько секунд не знаю, бьют ближним боем и, соответственно, у них чистый урон. Прикольно, кстати, такая вот моментик, вдруг кто не знал. Как я сказал, я тут просто разорвал сейчас мобов в пух и прах. Пух и прах порвал. На изи. О, да ты меня балуешь. Хорош. Это мне нравится. Это мы берем сюда. Это мы берем в копилочку. Все. Отлично. Шикарно. На 11 раунде 96 хп, 51 монетка, 5 винстрик плюс хаотичный договор. Как вам? А? У меня аж горло першить начало. Да что... О, нефритовый генерал там.
Кстати, тут будет шаманчик. Это плохо. Ну, кстати, если мне перейдут хорошие предметы, то я этого шамана просто и вдоль и поперек перееду. Ну, конечно, там может быть аналогичная ситуация. Там шаманчик тоже может собрать себе орка-шамана с хорошими такими вот предметами. Ладно, я, кстати... Ну, тут сумоны как бы есть, и, если честно, я хочу взять все-таки перчатку. Пригодится. Пригодится эта перчатка 100%. Кстати, вдруг кто не знает, то вот эта вот перчатка съедает призывы инсектоидов. То есть, когда инсектоиды перевоплощаются, то, соответственно, этот призыв может быть съеден. Вдруг кто не знал. Это прикольная, кстати, такая особенность. Я не недавно узнал, ну, несколько дней назад. Тоже в действительности это может так сработать. И это на самом деле жестко. Это очень жестко. То есть там какой-то антимаг 2 звезды появился, у тебя есть какой-то плотный герой, у которого много хп, он просто его схавает, этот призыв. Прикольно? А, там скилловичок уже, я понял. Skill detected. Skill detected, антимаг обнаружен. Ну ладно. Ну ладно. Ладно, ладно. Ладно, ладно. Там тоже, кстати, учет. Все, ребятки, я не могу жаловаться. Если я буду сейчас жаловаться, то все пойдет наперекосяк. Я пока что своим столом доволен. Если бы мне еще нефритовая паночка пришла в 2 звезды, я был бы вдвойне доволен. Даже втройне доволен. Кстати, там 3 чувака играют на лустрике. Ребят, вы просто умнички. Один чувак даже играет через аптечку священника. Но вы просто умнички. Вы просто золотце мое. Вы мое золото, на которое я буду рубить бабки. Все, прекрасно. Мне бы, конечно, хотелось реально нефритового генерала. Ну, кстати, я там под одним роликом говорил, что если соберется 50 лайков, я буду целенаправленно пробовать реализовать нефритового генерала. Но пока что там не собралось то количество, которое необходимо для того, чтобы я так потел жестко над этим нефритовым генералом. Так что, ребят, все зависит от вас. Вспоминайте, под каким роликом я там говорил, что соберет 50 лайков. Я, соответственно, буду целенаправленно собирать. Так что все зависит от вас. Ролик недавнешний, свеженький. Пару дней назад выпустил. Кстати, если этого чувака заберу и заберу его в винстрик, это будет просто... Белиссимо. Я, кстати, должен в скором времени с ним попасться. Там и второй челик есть, вот этот Шайндер, которого 5 винстрик. Тоже надо будет ему сбивать винстрик. Пока что... Не, ладно, я не буду это говорить, потому что если сейчас я скажу, что случится, ну, точнее, констатирую факт, то, что сейчас происходит, то следующие моменты меня будут просто и в хвост и гриву. Давай. Нужны камни. Камни нужны. Хорош, камни полетели. Сумоны есть, отлично. Кабанчики есть, пеньки есть, все есть. Задуши. Задуши. Пеньки давайте, пеньки. Пеньки неимоверно сильные, давайте. О, да, о, да. Ням-ням. Это было вкусно. Ням-ням. Ай, покушал как. Ой, как покушал вкусненько. Вкусненько покушал. Кайфули. Да. Плюс винстрик молодого, плюс бабки, а это, соответственно, что? Плюс уровень. Знаете, что самое сложное вот в реализации вот этого моей задумки? Самое сложное — это найти 2 легендарных фигур. Но самое сложное — это все-таки найти ранних 2 легендарных фигур. Ты, допустим, можешь их найти, но по факту они тебе могут даже в 2 звезды не прийти, даже если ты будешь на 10 уровне вот ролиться. С чем это связано? Как это работает? Только бог рандома знает, как это работает. Потому что в который раз я замечаю, что если я играю, допустим, на 10 уровне, ранний беру 10 уровень, то есть, допустим, там на 23-м, на 24-м раунде у меня уже 10 уровень, я начинаю ролиться, и мне тупо не идет легендарная фигура. Та, которая... Ого! Неплохо, неплохо. Ставлю лайк. Ладно. Апну фуриончиков, пусть у меня стоит 2 фуриончика. 1 хорошо, 2 лучше. Все-таки это 4 пенька.
Вот, это самая сложная часть — найти двух легендарных нужных фигур. Но еще сложнее часть — это найти предметы, которые тебе будут вот прям идти. А предметы на самом деле... Как, боже, как хорошо. Тьфу-тьфу-тьфу. Как хорошо мне сейчас идет. И арканцы, и рок войны. Все то, что доктор прописал. Я об этом мог только вот... Короче, ладно, не буду говорить. В общем, первая сложность — найти легендарные фигуры. Но даже если вы с первой сложностью справились, то вторая сложность — это найти себе нужные предметы. Такие как посох третьего тира, драконий рог. Ну, драконий рог, ладно, это 50 на 50. Это посох третьего тира. Аганим, драконий рог. Вот такие вот предметы необходимы под игру через вот этого шамана пятерочку. Ну, если вы это все нашли, то считайте, вы выиграли как бы путевку в жизнь хорошую, такую лакшери жизнь. Но еще самое главное такой есть вот моментик. Если против вас будет Гритер с самым балансным персонажем, он же антимаг, либо же через Манки Кинга. Короче, я думаю, вы уже поняли нить, к чему я клоню. Поэтому, если будет два этих молодых человека, шанс того, что ваш билд будет работать, равен нулю. Ну, если, конечно, там грамотный, допустим, Гритер будет, и ему там повезло со шмотками, то забейте. Во-первых, триггер духа пятерки работать на Гритеров не будет ни в коем случае. А орк-шаман может просто не продамаживать такое количество урона, сколько вот в действительности надо. Так что так вот. Да, вот такая вот жизненная жиза. К сожалению. Хотелось бы мне сказать обратное, но я этого не могу сказать. Ну, антимаг не имба, Манки Кинг не имба. Такая вот судьба. Кстати, я уже 8 уровень на 18 раунде, на секундочку. Меня, конечно, смущает вот этот тут молодой, который... Хотя, чё? Не, ну тут еще бог-орк есть, который может меня тоже как бы поплавить люто. Если он раннего Джаггера найдет в 3 звезды тоже с хорошими предметами, то мой орк-шаман будет пальчик чмок-чмок. Тоже, кстати, еще такой вот момент. Если там будет Джаггер с драконьим рогом, посохом третьего тира, с маской пятого тира, то, скорее всего, мне будет финита ля комедия, потому что мой орк-шаман будет пальчик чмок-чмок, и я ничего не смогу сделать. Боже, как я чувакам много сношу. Просто то по минус 20, то по минус 18. Где-то здесь должен быть подвох. По-любому. Тут по-любому где-то должен быть подвох, отвечаю. По-любому. Где-то здесь по-любому должен быть подвох. Вопрос, какой подвох? А ну-ка, байт на комментарии, быстренько. Какой подвох в этой каточке будет? Как вы думаете? Ну, если эта каточка все-таки выйдет, то, соответственно, вы по превьюшке все поймете, что... Но на самом деле не поймете. Не поймете, потому что давайте, ребят, пишем комменты, что вы думаете, какой здесь будет подвох. Вот что за подвох меня ждет в этой игре? У меня Рубик стырил скилл Шторма. Неплохо. Но я тут, кстати, откис. Тракса 3 звезд делает чудеса, 10 тысяч урона. Но у меня хаотичный договор, мне плевать. Оу. Оу. А что это значит? Дорогой, а что это значит? Хитрец? Нет, у меня на канале контента с кунг-фу много. Очень много контента с кунг-фу. Как бы мне не хотелось, я не хочу пробовать играть через кунг-фу. Не хочу. Вот я хочу контента, поэтому я хочу контента, и мне нужен дизраптор плюс дух пятерочка. Все. Все, это моя цель. Вот и посмотрим, как в текущих реалиях будет работать орк пятерочка плюс дух пятерочка. Вот посмотрим. Вот сейчас мы и посмотрим. Так, Мамора, кстати, я возьму Мамору, подстрахуюсь, потому что, смотрите, если мне придет... А ну-ка, секунду. О, да. Вот это чил.
Вот это чил. Вот это я понимаю. Вот это подгон барский. С барского плеча мне сейчас насыпало. А ну-ка, давай, второй раз повезет. Ну ладно. Ладно, второй раз не повезло. Ну, драконьеру тоже классно. Драконий рог тоже классно, потому что я смогу инкастово накидывать свою тучку, и там я уже как бы, ну, разберусь с предметом, если, соответственно, не будут идти. У меня еще сейчас на 25-м раунде будет... А, понял. Вот этот вот Джаггернаут может мне поплаву лютую устроить. Короче, ладно. Смотрите, я взял сейчас Гнездо Мамора не просто так. У меня 87 хп, у меня есть куча бабла, и я беру 10-й. На 10 уровне я начинаю ролиться, тут мне антимаг сейчас, скорее всего, 5-ю точку рвет. Не скорее всего, 100% рвет. Или не рвет? Да не, рвет. Ну да, рвет. Нимба антимаг. Да. Так вот. У меня всего... Это что, прикол такой? Так, ребята, если у меня получится здесь и реализовать нефритового генерала еще сверху, то вы знаете, что делать. Это кучу лайков надо наставить. Кучу. Фурионов, кстати, я уже продам. Я уже фуриончиков продам. Мне надо как можно быстрее выйти в 10 уровень. И, кстати, у меня рубрика все по 2. Ну, почти все по 2. 2 нефритовых генерала, 2 акса, 2 орка-шамана. Ну, короче, рубрика все по 2. Ого. Клоквер 3 звезд. Неплохо, неплохо. Так, мне нужен нефритовый генерал 2 звезды. Давай. Ну, кстати. Можешь и нефритового генерала сделать, как бы вдруг чего перестроиться. Кстати, я не знаю, каким чудом его сейчас вынес. Просто 5-100 урона у моего, у моего хитреца. 5-100 урона, прикиньте. 5-100 урона. Что происходит? Тоже не имбовая фигура. Не. Хотя на самом деле не было бы у меня кунг-фу, то я вряд ли бы столько урона нанес. Ой, как вряд ли. Можно было бы сейчас поставить 4 орка, но я не знаю, будет ли это импактово или не будет это импактово. Как по мне, это будет так себе. О, там, кстати, фуловое кунг-фу. Может меня расстроить. А тут меня должны вынести, да? Или... Да не. На мгновение мне показалось, что я его вынесу. Но это, знаете, такая была минутная слабость. Показалось. Так, 12 опыта надо. И, наверное, кстати, лучше выйду из инкама. Мне как можно быстрее надо найти будет себе орка-шамана. Поэтому сейчас я буду держать кулачки на то, что мне придет орк-шаман. Да и орк-пятерка, дух-пятерка мне нужен. Но на самом деле, на самом-то деле... Да, но орк-шаман мне нужен. Дух-пятерка мне не настолько нужен, как орк-шаман. Орк-шаман мне кровь из носа необходим. Я сразу его запихну в Амору и буду верить. Свято верить в то, что у меня получится все. У меня все получится. Так, ребята, верим вместе со мной. Все вместе верим. А чё так больно? Только не... Я, ну, честно, я не хотел нефритового генерала кирить со старта. В этом нет смысла. Пока что. В этом нет никакого смысла. Пока что. Пока что. Типа, ну какой прок мне сейчас от нефритового генерала был? Да, я его мог закинуть по Мору, получить раннего в 2 звезды и, соответственно, поставить уже себе 4 богов и накидывать камней сверху. Но. А если мне сейчас орк-шаман придет? Если мне придет сейчас орк-шаман, я его закидываю в Мамору, делаю 2 звезды, ставлю на стол и рву всем 5-ю точку. План? План. Духа пятерку я закидывать в Мамору не буду. Он сейчас мне не настолько важен, не настолько критичен. Поэтому я ставлю свой выбор на орка-шамана. Я верю, свято верю в то, что сейчас он придет. Ой, пивная панда ж пришла.
Надо, наверное, выйти из инкама. Ребят, все вместе сейчас верим в меня? Верим в меня сейчас. О, да. О, да. О, да. О, да. Стоит ли мне что-то еще сказать? Я думаю, нет. Я думаю, мне стоит немножечко помолчать. Я сейчас даже закину вот эти вот предметы в нефритового генерала. А могу? А ну, стоп. Ну как... Ну... Могло мне фартануть, чтобы у меня все предметы с первого раза пришли, а? Ну, могло хоть раз такое произойти. Чтоб все предметы с первого раза пришли. Когда я планирую сыграть через такой вот билд. Вы прикиньте, у меня бы сейчас был Аганим. Под нефритового генерала. Если что, то у нефритового генерала стан 4 секунды. 4 секунды откат на третьем уровне и стан 4 секунды. Вдумайтесь на секунду. Под богами. Под богами у меня камни будет 2 секунды КД. Как вам? И если что, это еще и физический урон. О, а что так хорошо сыпет? И пивная панда еще раз пришла. Хорош. Так, ну что я могу сказать? Неплохо. Но переделать пока ничего не могу. Так, а ну-ка вылетите кто-нибудь из вас. Быстренько. Быстренько. Освободите мне место. Место мне освободите. Так, ободончика хотел сказать. Думчика мы берем. Ну, дух пятерка, давай. Какой там дух пятерка? Так, мне нужен дух пятерка в 2 звезды. Очень нужен дух пятерка в 2 звезды. Очень-очень-очень нужен дух пятерка в 2 звезды. Мяу. Да не имбайт, это нефрит. Не, на самом деле нефритовый генерал уже в 2 звезды как бы внушает страх. Все-таки стан на 4 секунды прилетает, на секундочку. А у меня КД 2 секунды всего лишь на способности. Сильно? О, да. О, еще и как сильно. Так, кстати, там чел. Я ему, кстати, винстрик сбил, прикиньте. Я ему винстрик сбил. О, какую я имбу сейчас выкатил. А, ребяточки. Ну что, вы готовы? Вы готовы к тому, что сейчас будет происходить? Я готов. Я уже морально подготовился заранее. У меня сейчас и стенка плотная, у меня есть кираса, у меня есть вот этот вот щит 3-го тира, который накидывает броню, накидывает в радиусе поглощения. Четко. Четко. Ну чё? Давайте смотреть на эту имбу. У меня аж в горле пересохло. Вот. Ой. Так, а это надо убрать. Это руина будет. Это руина, надо убрать. Надо убрать. Орка-шамана, это руина. А еще... Огним. Им всем пи-пи-пи-пи. Короче, я в этой каточке реализовал все, что я хочу. Орк-шаман, дух пятерка и нефритовый генерал. Ну там, кстати, есть Джаггер. 3 звезд с крутилочкой, с посохом 3-го тира и драконьим рогом. И это опасно. Если Дум полетит не в того, в кого надо, то ставьте свечку. Он еще и с шаром бездны. Это проблема. Это большая проблема. Вы прикиньте, это у меня еще дух пятерка, только однозвездочный. А когда у меня будет дух пятерка в 2 звезды, там еще больше нюк стартовый будет. То есть, если у орка-шамана размазанный урон, то у духа пятерки инкастовый урон. И вот мы это все вместе плюсуем и получаем итог. Красивый, жесткий итог. Там, кстати, у Джаггера слетели стаки. Это хорошо. Это очень хорошо. Это прекрасно.
Нужен еще орк-чернокнижник. Я думаю, орка-шамана распродать уже. Типа, зачем он мне нужен, этот орк-шаман? Типа, круто, прикольно. Но по факту мне эти орки не понадобятся. На самом деле, прикиньте, я в моменте потерял с 90 хп до 41. В моменте, просто так вот, по щелчку пальцев. Ладно, короче, продам вот этих вот всех ненужных фигур, все вот эти вот ненужные фигуры. Поставлю на автобай орка-жреца. Пригодится, сумонить все-таки будет. Ой, какая это жесть. Какая это жесть. О, яйца. Может, мне фартанет, и я смогу орка-шамана в 3 звезды собрать? А гонимчик передам в нефритового генерала? Нужен ли мне Джаггер? Вопросик такой-то вот маленький. Нужен ли мне Джаггер? Там Джаггер с крутилкой 3-го уровня. Я его уже, наверное, даже не соберу. Поэтому нет. Я короче, вот это вот все распродам лишнее. И буду вот придерживаться своего плана. Яйцо. Дай яйцо. Мне нужен дух пятерка. Дай яйцо. Яйцо, падла, дай. Спасибо. Спасибо. Ты не падла. Спасибо тебе, бог рандома. Сейчас орк-охотника еще соберу в 3 звезды. Хотя на самом деле орк-охотник мне и не понадобится, потому что у меня будет орк-чернокнижник. Если он, конечно, соизволит ко мне прийти. Кстати, бог орк. Как же мне поливать? Я его еще и выйду. Не, ребята, я уже миллион раз говорил о том, ставьте всегда всех кучно. Всегда. В каждой игре ставьте всех кучно. И будет вот такая вот ситуация происходить. Кстати, орк-охотник 3 звезды. Сюда. Боже, как мне хорошо дум идет. Ух ты. Ух ты. Ладно, дум, короче, распродам. Я не буду думать собирать 3 звезды. Как же кайфово мне все идет. Так, ну что, я более чем уверен, что я здесь сейчас займу топ-1. Я не знаю, что должен этот чел сейчас сделать против меня, но я более чем уверен, что я здесь занимаю спокойно топ-1. Ой, еще и думчик полетел в траксу. Хорош. Ну, бессмертие тебе не поможет, молодой. Бессмертие тебе не поможет. Не поможет. Меняем, не глядя, орка-охотника на орка-чернокнижника? Меняем? Конечно, меняем. Не, на самом деле, просто я здесь уверен в том, что я выиграю, поэтому я просто возьму и поменяю орка-охотника трехзвездочного на орка-чернокнижника. Я уверен на 155%, что я здесь выиграл. Я серьезно не знаю, что ему нужно сделать для того, чтобы меня вынести. Не знаю. Богу молиться. Богу рандома. Чтобы все звезды на небе сошлись, и он меня смог оттараторить. Но. О, ну. Ай, ладно. Винга только что могла меня свапнуть. Я этот момент чуть ли не пролюбил. Но как-то, как оказалось, плевать. Плюс плевать. Орк-шаман ему не нравится. Точнее, ей. Ну, не нравится, так не нравится. Мне ж только в плюс. Ну, можно было бы по красоте сейчас дизрапторов 3 звезды собрать. Можно было бы. Короче, орк-шаман на самом деле намного раньше кастует свою способность, нежели Винга свапает. Я это не знал. Честно, не знал. Можно Дискорд попробовать найти еще. Хотя зачем он мне нужен? Рубик стырил корабль Кунки. Неплохо. Не, на самом деле это жестко. Обезоруш, маск 2-го тира плюс буссы. Но у нее там предметы вообще не очень у этой траксы. Максимально не очень предметы. Сейчас на всякий... Ты куда траксу ближе поставил, алло? Дядя, успокойся.
Успокойся, говорю. Все, чил, чил. Да, красиво, сильно, прикольно. Мне эта комбинация больше всех нравится, на самом деле. Очень жесткая комбинация. Тут просто еще есть несколько вариантов развития событий, как можно играть через такой вот билд боги-орки, и вот какой билд у меня получился. Смотрите, во-первых, я сейчас играл через орка-шамана, но меня никто как бы не ограничил в том, чтобы я мог перестроиться, во-первых, в жрецов, вдруг, на всякий случай, в духа пятерку мог перестроиться, то есть я мог все предметы перекинуть в духа пятерку, то есть в плане того, какие мне предметы нужны были бы в духа пятерку. Во-первых, Аганим плюс посох третьего тира. Все остальные предметы я мог оставить у орка-шамана. Что бы поменялось? Был бы сразу инкастовый огромнейший урон, там со старта, там просто такие огромные цифры вылетали бы. Это первый момент. А второй момент, был бы Silence, и довольно такая большая область. Конечно, в трехзвездочный орк-шаман намного больше дает Silence, но 2 звезд, я думаю, бы хватило. И это было бы жестко. Либо же поставить полностью жрецов, плюс богов, и еще брать фигуры противника под контроль вдруг чего. То есть вариативность зашкаливает. Зашкаливает. То есть даже если бы он меня сейчас и выносил, я бы мог переиграть этот момент. Хотя на самом деле я там в моменте так жестко потерял хп, что прям диву даюсь. И мне очень фартануло, что мне так легендарки пришли. Короче, это очень красивый билд. Мне он очень нравится. Поэтому, что думаете по поводу этой катки, вы напишите в комментариях. Я напоминаю, 50 лайков под данным роликом, и я буду реализовывать чистых эльфов, либо же эльфов через волшебников. Там уже как пойдет. Также напоминаю, что у меня цель 5000 подписчиков на ютубе, поэтому если ты на меня еще не подписан, обязательно подпишись, а в Банидура и до миллиона недалеко. Также напоминаю, у меня есть телеграм-канал, закреплен в описании под видео, в комментариях под видео, и на экране у тебя появится QR-код. Всем спасибо за просмотр и всем удачи!